Маниш съедает все острые закуски, как и Девилол. Хима наслаждается своей отрыжкой. Его беременная жена ждет его в больнице. Сегодня его желудок вместит все, что ему дадут. Он пихает в себя острую еду. Только что подъехал Макукар. Багла, все встревожены. Девилол доедает последний кусок. Один за другим Мадукар поглощает все. Маду, съешь все. Слава Индии! Идиот, Индия никак не связана с поеданием острой пищи. Поторопитесь. Девилол, Маниш, Хима, это пищевая война. Победитель поедет в тур по Бихару, а проигравший попадет в тюрьму. Давай, Маду. Хима побежал к столу со сладостями. Девилол бежит за ним. Отлично, Пима. Девилол. Маду с яростью съедает весь рис. Скоро ничего не останется. Кто же выиграет сегодня? Девилол или... Ты что это делаешь? Твоя жена страдает в больнице, а ты поедаешь тут конфеты. Иди, хватит уже, пойдем. Хима выбывает из гонки. Слово матери, закон. Мадукар уже здесь. Кто же победит? Девилол или Мадукар? Кто выиграет? Кто станет султаном Удайпура? Девилол направляется к Чили. Похоже, ему нехорошо. Парушатам бросился ему на спину. Он пытается помешать ему, и, похоже, у него получается. Девилол сбрасывает его и направляется к Чили. Маду у него за спиной. Он направляется к перцам и доходит до стола с ними. Это острый зеленый перец. И к нам прибывает наш специальный гость. Мистер Ратан Синг. Его сын Руп Синг и вся королевская семья едут вместе с ним. Давай, Маду. Маду бежит со скоростью гепарда. Оба участника на последнем этапе соревнования. Они бегут вперед. Маду проделывает большой скачок. Девилол падает. И Маду становится победителем в нашем соревновании. Первый участник – Девилол Синг. Как вы, дядя? Руп, вручи ему приз. Аплодисменты! Останься здесь. Попробуй выиграть, если устал приходить вторым. Прости, брат. Сейчас уходи. И победитель – Мадукар Багла. В подарок победителю 250 рупий. Набор сладостей от бренда Халдирам. И фирменный вентилятор от мистера Ратана. Партхави, вручи. Ты съел весь чили. Как себя чувствуешь? Хорошо. Ты говоришь по-английски? Да, конечно. Поздравляю. Спасибо. Давайте похлопаем и покажем, насколько мы сильны. Я думаю, всем уже известно, что мистер Ратан Синг выдвинул свою кандидатуру на выборы. Мистер Ратан Синг, прошу к микрофону, аплодисменты. Здравствуйте, прошу обратить ваше внимание.
Оппозиционеры говорят, что Сан Синг новичок в политике. Называют меня стажером. Но, кажется, все они забыли, что правление у меня в крови. Только благодаря любви людей моя семья получила королевский статус. Я также могу назвать оппозицию дураками. Сулеха Гаинка говорит о развитии и прогрессе Уйдапура. Но разве может прогресс продолжать строиться на лжи? Что вы об этом думаете? Подойдите и спросите ее, почему ее дочь поймали в Мумбаи. Я не хочу никого очернить, но я знаю, как отбиваться от пальцев, указывающих на меня. Мисс Сулеха Гаенко хорошо отсидели свое место. Но пора уходить. Долгой жизни, Ратан Синг! Мам, не замерзла? Все замечательно. Отличный кондиционер. Ты не права. Это вентилятор. Как я могла узнать, что это вентилятор? Я их не различаю. Матху его принес. Фирменный и очень дорогой. Мне сказать твоему отцу, что ты достаешь иностранцев? Не пугай меня, дядя. Я ничего не боюсь. Подожди. Ладно, отдыхайте. Что? Прекрати смеяться. Иди на кухню и зарабатывай деньги. Иди. Дядя Арвинд прислал тебе новую рубашку. Надень ее, когда поедешь в Дивали. Красиво. Подойди потом к дяде и поблагодари его. Очень красиво. Сейчас надену. Я тебе говорил, не принимай подарки от Арминда. Он мой брат. Я буду. Он мне не нравится. Ты же знаешь. А мне не нравишься ты. Но я же поддерживаю наши отношения. Оставь меня. У вас открыто? Да-да, проходите. Маду, поторопись, клиенты пришли. Садитесь, пожалуйста. Партви. Возьми, Амбика, постреляй. Я не хочу. Хотя бы разок, это очень весело. Вам тут нравится? Да, все замечательно. В этот раз мой отец участвует в выборах. Это замечательно. Это для вас. Спасибо. Все в порядке? Да, спасибо. Доброе утро. Доброе утро. Здравствуйте. Все хорошо? Да, ваш сын отлично справляется. Руп, отойди на минутку. Конечно. Конечно. Наслаждайтесь. Скоро вернусь. Ты владелец, не официант. Будь вежлив с гостями, улыбайся. Наливать пиво не твоя работа. Прости, отец. Проверь, все ли готово в офисе. Да. Здравствуйте, дядя. Будьте благословенны. Куда вы идете? К озеру. Там, наверное, холодно. Пруд теперь утеплен, уже не холодно. Мы пойдем? Конечно. Пока, отец. Дэви, вылезай. Что случилось? Моя очередь. Но мы только пришли. И что мне делать? Давайте, уходите. Это неправильно, Партви. Так идите, пожалуйтесь моим родителям. Уходите. Пойдем. Уходите. Посмотри на него. Эй! Не поднимай свои руки и прикрой ноги. У тебя дырка на плавках. В
вот этот Белый дворец называется Джагмандир. Вы знаете Дженнифер Лопес? Конечно, знаем. Знаем ли мы Дженнифер Лопес? Она приезжала сюда петь и танцевать на свадьбу очень богатого мужчины. Маду! Маду! Партви пришла на пруд! Что он сказал? Не знаю. Скажи громче! Партви! Партви! Пришла на пруд! Индийский Ромео. Можете увидеть тайский отель. पहली बार है जी, पहली बार है जी, इस कदर किसी की धुन सवार है जी, जिसकी आस में हुई सुबह से दोपहर, शाम को उसी का इंतजार है जी। होश है जरा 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 खुमार है जी, छेड़ के गया वो ऐसे दिल के तार है जी। पहली बार है जी, पहली बार है जी, इस कदर किसी की धुन सवार है जी, जिसकी आस में हुई सुबह से दोपहर, शाम को उसी का इंतजार है जी। हड़बड़ी में हर घड़ी है धड़कने हुई बावरी, सारा दिन उसे ढूंढते रहे नैनों की लगी नौकरी। दिख गई तो है उसी में आज की कमाई मेरी, मुस्कुरा भी दे तो मुझे लगे जीत ली कोई लॉटरी। दिल की हरकतें मेरी समझ के पार है जी, इश्क है इसे या मौसमी बुखार है जी। पहली बार है जी, पहली बार है जी। सारी सारी रात जागूं, रेडियो पे गाने सुनूं, छत पे लेट के गिन चुका हूँ जो रोज वो सितारे गिनूं। क्यों न जाने Уходи. की दोस्ती में दिल ना लगे,
सबसे Ты говоришь по-английски? तोड़ ताड़ के Уходи. चाहता हूँ तेरा बनूं अपने फैसले पे मुझको एतबार है जी ओ हाँ तू भी बोल दे कि तेरा क्या विचार है जी Тише. Матху, Мам, ну очень больно. Док, я же не буду хромать. Я же еще холост. Что подумает семья жены? мне кажется, ничего. Успокойся, это всего лишь царапина. Но больно. Может, ампутировать? Это рубашка, которую тебе подарил дядя? Ты же хотел ее надеть, когда поедешь в Дивали. Он оттуда приехал сегодня. Что? Он шутит. Я просто примерить хотел. Примерить. Хорошо, сидит, похоже. Отдохните полчаса, затем можете идти домой. Пойдемте, оплатим счет. Конечно. Просто царапина. Здравствуйте. Что сказал доктор? Сердечный приступ. Могло закончиться комой. Да ничего, всего лишь царапина. 2 дня и буду в порядке. Я пришла извиниться. Почему ты извиняешься? Это была моя ошибка. И мой пруд. Пойдем, Партхви. Может быть, чаю или воды? В больнице? Да, у нас есть доставка из ресторана. Мы тоже на 1-м курсе. Уже 3 года. Не сдали экзамен? Нет-нет. Мы просто ждали. Ты, сколько лет ты уже не можешь сдать экзамен? Он даже не студент. 3 провалили экзамены в 12 классе. И его отчислили, да? Аккуратнее. Такие трюки могут убить. Да-да. Ты настоящий змей. Испортил мне все отношения. Тебе не стыдно? Она же ребенок. Она твой ребенок. Зачем по голове ударил? Что, если парик упадет? Пользуйся шампунем. Я убью тебя. Весь Раджастан знает, что ты лысый. Счет для 8-го стола. Гокул. 6 лепешек, порция красного мяса и чечевица для 4-го столика. Послушай. Она же дочь Ратана Синга, правильно? Да. Пойми же, наконец. Эти люди выше нас по касте. Мы попадем в беду, если ты продолжишь себя так вести. Понял? Да. Поклянись, что будешь как можно дальше от нее. Отец, что ты делаешь? Клиенты ждут. Поклянись, что ты не подойдешь к ней. Буду держаться от нее подальше. Дорогой, как только она улыбнется, ты забудешь, что обещал мне. В чем дело, отец? Поклянись, что будешь избегать ее. Ты так и до этого говорил. Что ты делаешь? Поклянись, что будешь держаться от нее подальше. Клянусь. Послушай, Маду. Я все сказал. Мы в классе А. Пойдем. Матху, проверь, в каком я классе. Ты и сама можешь. Я не дотянусь, слишком большая очередь. Проверь и скажи мне. Уважайте старших. Дорогу. Мисс Амбика. В обе в А-классе.